посмотреть Чернигов на состояние полтора года назад и на состояние сейчас с точки зрения развития велодвижения, это два разных города на самом деле. Вот. И ну, мы считаем, что велосипед все-таки экологичный вид транспорта, и поэтому это соответствует нашим ценностям. Я говорю сейчас за себя и за нашу компанию, и поэтому мы здесь. Мы считаем, что велосипед – это здоровый вид активного отдыха, и поэтому мы здесь. Вот. Кроме того, хотелось бы сказать, что ну, все знают, что стратегия развития нашего города – это развитие туризма. Да? И развитие велодвижения – это является неотъемлемой частью, собственно, туристической привлекательности нашего города. У нас есть за эти полтора года реально хорошие, хорошие реализованные проекты. Я сейчас не могу не сказать, например, о прошлом велодне, который явился имиджевым мероприятием для нашего города. Мы установили рекорд всеукраинский, да, фигура велосипедиста, о котором знают все. И, и поскольку, ну, я как руководитель там компании активного отдыха, я постоянно нахожусь в этом событийном поле и видим интерес из других городов к нашему городу благодаря этому. Это раз. Второй не значащий проект реализовал магазин «Адреналин», который промаркировали маршрут, называется «Велокраина Чернигов», промаркировали, промаркировали несколько маршрутов по европейским стандартам, которые организовали прокат и которые сделали сайт, на котором есть описание этих маршрутов. И на данный момент вот мы сейчас видим, что уже есть интерес у жителей других городов Украины и зарубежья к тому, чтобы, то есть человек дистанционно может зайти на сайт, он может он видит маршруты реально промаркированные, он видит, где он может взять в прокат велосипед и приехать и отдыхать в нашем городе. То есть таким образом можно сказать, что э, велодень и вообще развитие велодвижения э, в Чернигове, оно идет в контексте, в контексте развития Чернигова как э, привлекательного туристического региона.